то, что на сегодня у нас будущее и будем использовать торф, да, это однозначно. То, что эти проблемы есть, которые сейчас здесь называются, это торф. Вы же прекрасно понимаете, вот называли цифры, сколько добывали торфа и угля в советское время и сколько добываем сейчас. Конечно, объем он повлиял и на себестоимость, и на то, что на сегодня существует и осталась в отрасли, тоже вододобывающей, я имею в виду сектору, в государственном секторе, отрасли. Вот. Здесь нужно много можно говорить о том, вот, то, что я вижу и то, что я понимаю. Нужно, чтобы была абсолютно прозрачная цена реализации. Это прежде всего. Вот у вас есть 9 предприятий, и на всех этих предприятиях, если так вот посмотреть, я не буду сейчас цифры, все эти цифры есть, все есть таблицы, у каждого есть своя, своя раз, разная цена. Хотя вы же прекрасно понимаете, и каждый из вас, и руководители, и профспилки, они четко осознают, какая по региону есть конечная цена продукции. И когда меня называют, что там есть инвестор, потом начинаю разбираться, что такое инвестор. Инвестор, который скупает сырец, якобы платит на ваш завод за переработку, за услуги переработки, а потом продает по конечной цене там 600 с чем-то гривен за брикет. Вот. Какой же это инвестор? Это не инвестор. Это чистое вот, как бы, издевательство. Потом, если руководитель более-менее умный, выводит на ноль доходы и расходы. Если другой подход, то выходит в минус. Очень плохо осознавать, вот, что на сегодня есть долги по заработной плате. Если так посмотреть, 2,8 миллиона, вроде бы и небольшая так цифра. нужно подумать, что при вашей средней зарплате, какая средняя зарплата по торфодобывающему сектора. Около 3000. 2,8 это сколько людей осталось без средств существования. Поэтому прежде всего я хочу еще раз, я уже предупреждал, еще раз предупредить руководителей, что главное у вас это забота о людях. Главная задача это, чтобы предприятие работало и чтобы выплачивалась заработная плата. Никто не снимал этой ответственности. Не будете выполнять значит будут применяться методы административных наказаний вплоть до замены руководителя мы всегда прислушивались и будем прислушиваться к мнению коллектива поэтому то что люди здесь вот говорят рабочие они говорят ту правду которая есть то что у вас есть проблемы мы то что первое это землеотвод. отвод это главный вопрос который годами, вот буквально он не сегодня не вчера то, что есть на сегодня вот именно в шторфодобывающей, это и гарантия получения земли, вот, и изменение целевого назначения земли, которые вот, вопросы, которые на сегодня я сегодня еще раз проверю, потому что эти поручения были даны, в какой стадии на сегодня мы находимся по подаче изменений именно в законодательные акты по этому направлению. По инвестированию и по бюджетному финансированию. Мы должны четко осознавать, что бы мы здесь ни говорили, потому что вот буквально недавно Михаил Яковлевич не участвовал, а организовал акцию протеста шахтеров по тому же вопросу, что нет бюджета. Я вам скажу, что его нет даже вот на сегодня, нет сбыта, некуда девать уголь государственных шахт в силу войны, потому что каждый день меняется ситуация на Донбассе, идет обстрел железной дороги, идет обстрел там фабрик, идет обстрел тепловых электростанций, вот, но бюджета действительно нет. Поэтому нам нужно, нам это, вам, нам, министерству, вам, уважаемые здесь руководители, строить свою политику экономическую, финансовую, только такую, когда предприятие само сможет вот быть безубыточным. Привлечение инвесторов прозрачно, пожалуйста, на прозрачной основе. Я, допустим, не согласен с тем, что вот э, приватизация плохо. Но если весь мир для кого-то может быть плохо, пожалуйста, рассматривайте все вместе с трудовым коллективом, только вместе с профсоюзами, с людьми и вместе находите модель. Но поверьте мне, что если весь мир прошел через приватизацию, то в этом, наверное, нет же абсолютно ничего плохого.